Итальянская каминная топка компании «Эдиль Камин» с гильотиновым подъемным механизмом. И отделочные работы завершены. Кирпич железногорский у нас «Белая ночь» и железногорский «Шоколад». Камень вот этот цементный, на втором этаже короб из ГВЛ. Здесь разводка гофры в соседнюю комнату, отвод горячих газов. И что по стоимости? По стоимости все обошлось 230 тысяч. Это работа мастеру и строительные материалы.